Не, где шо? Видел только, что ты прыгал и все. Двадцать 29 секунд. Заходите. Вот, заходите через центр. Заходите. Да ну рандом. У Германа хп нету. За машиной. Так, за вертолетом один. За машиной стоит. Поднялся на парапет. За вертолетом один кварти. Заходите. Плутать через центр, попытайся обойти в спину их. И слева выходи, плутать, через центр налево выходи. Пробуй. И за ящиками на респе, снимай, респе. Еще заходи в спину. Заходи, кварти на ящиках у тебя. И там, в той дырке. Наверх поднялся, наверх поднялся. А, не. 30 секунд. Да ну капец, как они хейду дают. Есть на парапете торт, у тебя вдали на парапете есть. Прыгай туда-сюда. Гранату кинул, граната. Плута, у тебя выйди слева, Плута слева выйди. Где-то тут был. А вот сзади Плута. С... Это Х-23. Он реально быстро стреляет. Он быстрее, чем USP намного стреляет. Помнишь, как я стрелял, ты говорил, что у меня макрос, а ведь нихера-то не макрос. Плута справа один. Сзади справа. Тридцать секунд. Парапет, победа вдали. Выходи, может, ему к этому дашь. У тебя тут рядом. На него иди, время.
Закидывай дым. Давайте пробуем машину зарашить. Дым на центр, а мы машину разарашим. Рашим. Ой, хэт, ну слева тут раздорона. Заходите на респу. Кверти, у тебя перед тобой Ксайлент. Давай в спину его. Помогай. Блин, вообще играть не идет. Только хедет не ставит мне. Ебать, смотри, что за инфа, откуда нахуй. Кафе зарашил, дабл зарашил, Плута дабл идет. Слева смотри тут. Художник мусорка вылазит. Кажу, худо на мусорку только что заходил и вышел. Герман это. Один на респу вроде. Ставлю план. Он парапет, Плута у тебя.